В июле 2019 года вся республика праздновала сдачу в эксплуатацию участка Томмот Нижний Бестях и прибытие первого пассажирского поезда на станцию Нижний Бестях. Многие из нас были свидетелями по-настоящему эпохального события для нашего северного края. За эти 5 лет пассажирский поезд перешел на ежедневное курсирование. Открыты новые пассажирские маршруты до Благовещенска, Владивостока и Иркутска. Станция Нижний Бестях ежегодно наращивает объем перерабатываемых грузов, обеспечивая потребности северного завоза и перевозку грузов для нужд предприятий Якутии. А в апреле месяца этого года состоялось еще одно значимое достижение в транспортном комплексе нашей республики. Это открытие железнодорожного выхода к реке Лена, который позволит обеспечить напрямую перевалку грузов из вагонов на речные суда для доставки в отдаленные районы нашей необъятной республики, в том числе в целях обеспечения северного завоза. 25 апреля, накануне Дня Республики, на грузовом терминале Нижний Бестях состоялось торжественное событие, посвященное сдаче в эксплуатацию подъездного пути и укладка золотого звена. Непосредственно строительство подъездного пути начато в сентябре 2022 года. Строительная длина составляет 8 километров 180 метров. Подъездной путь пересекает федеральную автодорогу Лена путепроводом туннельного типа длиной 47 метров. Строительство подъездного пути от железнодорожной станции Нижний Бестях до грузового терминала ПАО «Ленское речное пароходство» предусмотрено инвестиционной программой компании «Железные дороги Якутии», одобренной экономическим советом при правительстве республики. Ни много ни мало действительно историческое событие. Накануне Дня Республики произошла стыковка железных дорог Якутии, по сути, с Арктикой. Потому что это звено, которое за моей спиной находится, золотое звено подъездных путей от железных дорог Якутии до грузового терминала Нижний Бестях, стыкует железную дорогу с речной артерией. Это два наших основных пути доставки грузов. Это выполняет прежде всего поручение президента страны Владимира Владимировича Путина о транспортной безопасности, о развитии транспортной инфраструктуры. Это напрямую влияет на реализацию планов развития, социально-экономического развития Республики Саха-Якутия. Потому что транспорт – это основная составляющая для развития социально-экономического. Конечно, задачи, которые ставит глава республики Александр Сергеевич Николаев по транспортному развитию, по снижению цен, по более оптимальным логистическим путям доставки грузов, сегодня в полной мере выполняется. И то, что сегодня произошла состыковка, по сути, это поворачивает всю динамику развития транспортной сети нашей республики. И, по сути, это тектонический сдвиг в сторону вот именно такого мультимодального образования, мультимодального хаба в Нижнем Бестяхе, который, конечно, возьмет на себя всю основную нагрузку по транспорту и по перевозке грузов с железной дороги на речные суда. И с тем, что по поручению главы республики мы сегодня активно развиваем и речные артерии, и вот вы знаете, что республика стала стопроцентным собственником Жатайской судоверфи, и те речные суда, которые будут строиться, они добавят в эту синергию еще и современные речные суда для транспортировки. Поэтому сегодня действительно историческое событие, но самое главное, что она получит и продолжение, потому что то, что сегодня произошла эта стыковка, это даст гигантский толчок для развития всей экономики. Мегино-Кангаласский район – транспортный узел всей республики и самый густонаселенный улус. По территории района проходят 2 федерально значимых и 3 республиканско значимых автомобильных дорог. Также осуществляется водный транспорт. В летний период навигация – это паромы и скоростные катера. В период межсезонья ходят подушки на воздушных суднах и аэроботы. В нашем районе, как вы знаете, район находится на транспортном узле. Здесь у нас проходит 2 федеральных автомобильных дороги. Федеральная автомобильная дорога Лена и федеральная автомобильная дорога Колыма, а также 3 республиканских автомобильных дороги. Это республиканская автомобильная дорога Амга, Мирю и Абалах. Ну и железнодорожный транспорт Нирингри, Алдан, Томмот, Нижний Бестях.
Ну, район, скажем, в транспортном узле находится, можно говорить, как ворота Якутии. Здесь со станции Нижний Бестях можно любой точки России можно доехать на железнодорожном транспорте, да? И по автомобильному транспорту тоже в Магадан и в сторону Москвы можно доехать, да? И также водный транспорт у нас существует. Водный транспорт в текущем году с 24 мая начался первые пробные паромы, а также скоростные катера. Стоимость паромов и скоростных катеров фиксируется, утверждается Госкомценом. А также в этом году планируется эксплуатация на теплоходе «Валдай». В прошлом году они не эксплуатировались. Можете вы помнить, позапрошлом году, в 2022 году в Валдае ходили с Пангорой. Нынче данный маршрут Нижний Бестях Якутск будет возобновляться. В период межсезонья у нас тоже воздушный транспорт летает. Это Ми-8 вертолеты. В этом году у нас вертолет один раз, одну сутки здесь для граждан, пассажиров выполнял рейс. Это полярные авиалинии, наши региональные полярные авиалинии. Ну и в целом район у нас, как я говорил, ну, транспортном узле, поэтому здесь через наш район, ну, все заречные наши смежные районы проезжают с Магадана, если считать Магадан, Тамбонский район, Татинский, Чурапчинский, Амгинский, Усьмайский, Алданский, Нерюнгринский. В рамках поручения главы района у нас сейчас прорабатывается проект по эксплуатации в период межсезонья на воздушных подушках, судах на воздушных подушках. Все заречные группы районов сейчас данным вопросом мы занимаемся, создали рабочую группу 5 наших смежных районов, ну, как я говорил, Татинский, Чурапчинский, Амгинский, Мигно-Кангаласский. Сейчас прорабатывается вопрос по механизму приобретения данных судов. Потом мы в следующем году планируем их запустить на линию, реализовать данный проект. Ну, пока сейчас финансовую модель мы проработали, сколько будет она, ну, стоимость судов, стоимость проезда людей для субсидированных перевозок. И ну, в настоящее время сейчас проводится обкатка водителей на СВП, судах воздушной подушки. Обучили 10 наших местных ребят в Жатайском техникуме. Они сейчас сдали экзамены. И сейчас вот летний период с компанией ЛОРП, Лена Турфлот, ООО Лена Турфлотом заключили ну, соглашение для реализации вот данного проекта. Наши местные ребята пока обкатались, почувствовали, ну, чтобы умели водить наши вот эти хивусы, суда на воздушной подушке. И если все нормально будет, все будем, когда, ну, как слаженно отработаем, тогда в следующем году планируем их пустить на линию. Ассоциация строителей Аяма занимается переработкой грузов, является погрузочно-разгрузочным комплексом более 25 лет в Якутии. Основным видом деятельности Ассоциации строителей Аям первоначально было и остается оказание комплексной транспортной услуги по переработке и доставке народно-хозяйственных и опасных грузов на железнодорожных станциях Алдан, Нижний Бестях. Также осуществляется переработка угольной продукции на станции Алдан, Таммот, Нижний Бестях.
Ассоциация строителей АЯМ является одним из градообразующих предприятий Алданского и Мигино-Кангаласских районов республики. С этого года работа у нас идет полным ходом. Увеличение груза очень большое. С каждым месяцем порядка, наверное, на 150-200, даже там на закрытии переправы 300 вагонов. Грузов очень много. Сейчас пока у нас было, так как закрытие навигации более-менее спокойное было время, сейчас вот с открытием летней навигации грузов очень много, на станции очень много, поэтому вот работа началась в штатном режиме. Работаем в полную силу. Грузы идут отовсюду, большая часть груза, все это с России идет. В России, из Дальнего Востока. Если там металл, это Амурсталь, и контейнерные перевозки очень большие, все идет с той стороны. Контейнерные перевозки тоже все это через ассоциацию АЯМ. Тоже там контейнерные поезда, когда приходят, стараемся вывести их там за день. На Мархинку, на клиента. Контейнеров тоже очень много. С каждым годом все больше и больше объемов, и грузов всего больше. И сейчас очень много сыпучих, инертных грузов. Это уголь, щебень, отсев. Все это идет. Раньше не было сыпучих грузов, сейчас очень много. Угля очень много. Большие объемы угля идут. А сейчас идет реставрация площадки, для удобства. Асфальтируется все, отсыпается, все реставрируется. В ближайшее время планируем закончить все. А когда дорога закрывается, если еще успевает все прийти, то стараемся все по максимуму вывести, чтобы ничего здесь не осталось. Но бывают задержки по дороге, там по РЖД, потому что очень много грузов, видать, где-то брошенные, где-то там что-то отстает, и что-то в этом году выгружалась, часть какая-то на хранение, но сейчас они все будут забирать. А так, в принципе, всегда мы стараемся, что осенью, что весной, успеть все вывести, все то, что нам надо доставить, то, что идет самовывозом, они, в принципе, всегда успевают вывозить все. В рамках социально-экономического развития района акционерная компания «Железные дороги Якутии» построили на паромной переправе со стороны Нижнего Бестяха пункт ожидания для обеспечения комфортности перевозки пассажиров. Сегодня мы находимся на объекте пункта ожидания паромной переправы. Объект построен в 2023 году по финансированию железной дороги Якутии в рамках социально-экономического развития Мигино-Кангаласского улуса. Объект планируем с начала в навигации открыть. На объекте будут предусмотрены, планируем кафе будет и пункт ожидания для пассажиров, которые будут для паромной переправы. Также в рамках социально-экономического развития улуса также будет установлен экран для удобства пассажиров расписания паромной переправы. По накопителю в этом году планируется дополнительно одна секция будет дополнительно работать для удобства, чтобы больше машин заходило в накопитель и в связи с этим уменьшить нагрузку на дорогу, федеральную дорогу Колыма.